Всем привет, друзья! И сегодня я вам покажу костер, который называется колодец. Посмотрим его преимущества перед простым костром. Также закипятим котелок, я сделал лесной чай. И вот у меня вот такое количество дров. Как вы видели, до этого я их нарезал, сушняк. И сейчас я буду разлаживать. Тут уже я, так сказать, немного отрубил, так как чтобы бревна не скатывались. Потому что когда делаешь, они скатываются вот типа вот так вот. И сейчас я буду складывать сам костер и все вам покажу. Итак, почему же данный костер называется колодец? Как его делать? И сейчас я вам это покажу. Делается и он легко, просто кладем две простые палки, бревна. Потом дальше вот так делаем в виде колодца. Вот, как видите, он может вот так вот ходить. Поэтому мне нужны были вот такие зарубины. Вот. Примерно вот так. Будем на нем готовить пищу, то есть чай лесной. И посмотрим, в чем его преимущество перед простым костром, так сказать. Костер-шалаш. Самый простой костер, который очень известен и широко используется. Ну а я сделаю такой костер, чтобы посмотреть, как горит, или хорошо он горит, и чтобы узнать, стоит ли этот костер делать или нет. Я его буду не слишком большим делать. Мне, в принципе, будет достаточно вот такого вот костра. И, как видно, я положил туда внутрь вот таких сухих щепок. И еще наверх положу. Это, так сказать, первый слой, просто чтобы снизу не было влаги там и так далее. Буду сейчас налаживать и уже распаливать. Ну вот, я буду налаживать вот такие вот щепки. Они очень сухие, в принципе. Заодно проверю, как его распаливать. Но я так думаю, единственный минус, что его очень долго делать. А так, сейчас посмотрим остальные минусы. А может и есть преимущество. Вот загружаем, в принципе, как в печку все. Можно сюда через низ, как бы. Ну, а можно так. В общем, я, в принципе, достаточно загрузил туда дров. Сейчас я буду тонкие ветки туда налаживать и уже распаливать. И еще у меня такой минус есть. Это я распаливаю не из бересты, а из простой бумаги, так как здесь в округе нет. Ну, береза здесь есть, но бересты там не достать. И я уже не хочу дерево портить. Попробуем разжечь. Ну, это как бы уменьшенная копия колодца. Но все же. Сейчас уже так темнеет. Ну вот, распаливается. Я сюда накидал сухих веток. И оно, в принципе, хорошо горит. Прям очень хорошо. В общем, вот так вот как-то оно горит. Отлично. Сейчас оно хорошо разгорится и уже будет... Ну, я думаю, он будет похож как на горящий дом. Вот когда дом горит, вот такой вот... То же самый эффект будет основания такого костра. В принципе. Ну, увидим, посмотрим, в общем. Во, какой большой костер. Ну, вот видите, какое пламя. Оно очень большое. Ну, как очень. Ну, такое большое. Сейчас разгорится. И уже, в принципе, можно уже наверх ставить вот сюда, на эти вот жерди.
ну, жерть бровна, котелок и уже заваривать чай. В принципе, я так и сделаю. Вот мой армейский котелок. На нем я буду кипятить лесной чай. В принципе, он уже немного использован так. Наливаю воды. Ну и оставлю так немного. Костер уже так нормально разгорается, как мне нужно. Вот он. Горит хорошо. Да, ну хорошо он горит, дрова сухие, в принципе. Мне понравился, но один минус, он слишком долго делается, в принципе. Ну как долго? Ну, если так большой костер делать, то в принципе он нормально. А если такой по-быстрому, то он очень долго делается. Если вам надо быстро закипятить там, то лучше использовать простой шалаш. Костер такой. Вот. Сейчас буду ставить и уже кипятить воду. Вот я поставил котелок и нормально. В общем, он будет хорошо кипеть, закипать быстро. И сейчас я пойду нарву малины. Ну, будет чай у меня из малины, так сказать, дикой малины. Вот. Ну вот, я насобирал малины, веточек малины. И потом, когда вода закипит, я кину туда. И немного подожду, чтобы впитал все свойства, так сказать. И буду потом пить чай. Ну, можно было бы еще из сосновых веток добавить, иголок точнее, чтобы был вкус такой. Но здесь нету сосны, как бы. Летом здесь и земляники можно добавить, и других видов растений. И ягоду, и так далее. Вот такой будет лесной чай, в принципе. Вода уже так немного начинает закипать, уже за пару минут. И это хорошо. Вот для готовки, в принципе, такой костер само то. И не надо даже подвешивать, в принципе. Он сойдет. И так, что сделать. Тепло, вот до сюда я держу камеру. Тепло доходит, скажу вам честно. Вот, мне в руку греет. Ну вот, я уже чайник отодвину, так он кипит на медленном огне, так сказать, на маленьком. Потому что там слишком большое кипение и слишком большой жар, поэтому я отставил. В принципе, единственный минус, который я сделал, это слишком большое расстояние сделал. Его надо, этот колодец, чуть поменьше делать, так как тогда будет он весь гореть, а так у меня получилось так, что он не очень слишком, ну, сильно так горит, но, в принципе, я его потом, ну, доделаю, сейчас уберу чайник и уже немного подвину бровно, потому что, ну, я этот костер сам первый раз делал, в принципе, вот, и все-таки, как говорится, первый блин комом. Но, в принципе, у меня костер получился, как видите, все нормально, готовить на нем можно. Греет хорошо так, ну, нормально, в принципе. Если полностью будет гореть, то, думаю, тепла достаточно будет и света будет достаточно. В общем, ну, пока я отключаюсь. Увидим дальше, что будет. Ну, вот как-то так у нас. Котелок я уже убрал с костра и подвинул немного дров на эти. И вот такой у нас костер. В принципе, этот костер даже, в принципе, может быть как для обогрева. Это вот когда оно затухает, это пламя, и получается эти бровны, они как бы тлеют и дают при этом тепло. Потом туда немного подклал, и вот такой вот шикарный костер просто получается. Как видите, такая иллюминация вот такая. О, какой. Очень сильное пламя. Даже возле камеры тепло очень сильно. Хотя камера примерно в
сантиметрах 60, ну где-то около 70 сантиметров от нее. Вот такое вот пламя, отличный костер. Ночью, думаю, вообще было бы супер, смотрелось бы это пламя. Ну, в общем, посмотрим. Сейчас буду пить чай. Ох ты, уже так жарко, прям, блин, реально у метра жар идет. Вот я в метре стою, реально уже прям пропекает немного. О, вот такой вот малиновый чай. Не то, что в магазине купленный, какой-то не очень. А этот вообще просто запах, просто офигенный. Очень люблю я малиновый чай из настоящей малины, дикой, так сказать. Не то, что который купленный в магазине, они там это не чай, это вообще какая-то трава одна, не поймешь какой вкус. В общем, буду сейчас пить. Вообще супер, просто супер. Вот кто пробовал чай из малины, меня поймет. В принципе, это даже помогает от болезней, так как здесь витамины всякие. В общем, рекомендую я всем такой чай сделать, попить, сделать на костре. В общем, очень вкусный чай. Так сказать, рекомендую. Скоро уже так темно будет, наверное. Хотя еще нет, вряд ли. Вот, пока буду пить чай я, в общем. И еще забыл сказать, когда вот дрова прогорают, вот посредине где-то здесь, то они ломаются, падают, их можно кидать внутрь. И тогда получается костер уже еще больше пламя становится, и он так питается, более так становится как бы это. И так вот происходит этот момент, как бы ровно сгорают, ты вот эти вот толстые, которые по бокам не выгорают, их туда внутрь, и больше костер становится. И обратно светлее так. В общем, я вот, как видите, у меня уже он уменьшился в размеры, потому что ровно прогорели. И вот, в принципе, я уже туда закину. Сейчас я буду просто так ветки туда кидать. В принципе, костер отличный. Для готовки, я так думаю, само то. Ну, подойдет, как бы. Хорошо ставить, если не хочется так делать. Подвесы какие-то. Вот как видите, вот здесь разломалось, перегорело. Мы их обратно будем класть туда внутрь. Как бы костер повышать. Но нужно соблюдать технику безопасности, чтобы ничего не обжечься. Вот, как видите, костер стал больше. В принципе, он уже весь так прогорел. Вот, он так уже прогорел. И уже, в принципе, вот так. Сейчас вам расскажу о мнении своем. Мое мнение такое, если у вас времени много, вы никуда не спешите, вы пришли, допустим, на природу, чтобы там до вечера, до ночи посидеть, отдохнуть полностью. В принципе, такой вот костер вам подойдет.
Если вы же, вот вам пару минут распалить там надо, там загреть кружку там чая или что-то еще, что-нибудь подогреть, в принципе его лучше не использовать. Но это так ясно, что он слишком, ну долго его слишком делать. Это, во-первых, рубить это бровно. В принципе, и так для костра бровно рубить. Но если вы быстро делаете, если вам надо по-быстрому, то можно без того же топора или других каких-то вещей, там пилы, обойтись просто мелкие эти переломать, поломать дрова, насобирать по-быстрому, распалить, закипятить чайка и попить, и затушить костер и дальше пойти. Ну а так, в принципе, костер мне понравился, горит эффектно, ну если так, если нормально сделать. Может, я вот как неправильно сделал, ну, в принципе, я первый раз сделал, в принципе, я так сделал, все правильно. Ну, вот единственное, что я слишком большое расстояние сделал. Слишком большое, так сказать. Вот. А так на костре это можно спокойно готовить, греть пищу, даже вот если дальше не подкидывать, он просто будет как бы без огня тлеть и давать в то же время тепло. Вот. И можете спокойно греться. Туда можно, вот как видите, там много углей, можно закинуть картошки, запечь. Ну и что такая вот новость, гуси прилетели, слышал там вот вдалеке гусей, они там летели. Сегодня уже так 4 марта, в общем, сижу так, уже, как видите, темно. Вот, в принципе, костер нормальный, что еще сказать. Ну, говорю, если время есть, то можно распалить, но, в принципе, можно и простой костер распалить, и будет душа спокойная. В принципе, костер долго горит. Но недостаток то, что надо долго возиться с ним. Ну, в принципе, так-то нормально. Ну что ж, ребята, буду я прощаться. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока. До новой встречи, так сказать. О, покатилось бревно.